Вот ну, даже такая ситуация попадается, когда вроде бы казалось, все зеленое, да? Но место занимает дофига. Внутри все сухое, а убирать приходится. Для того, чтобы оно имело уже вид, а не просто занимало пол двора придется убирать много и оставлять просто шапки сейчас будем все делать Придумывать свои красы а со стороны просто занято целая куча двора и по факту только одну он обрезали я что-то придумаю. Ну, красивый можжевельник. Красивый, прекрасивый. Видовой. Работа сделана. Тут тоже. Зробили несколько спиралек. Две. Е зменшили, підібрали знизу, гляньте як одразу преобразилась. Подобається. Ось ми поближче покажу. Зупинили, бо цей парінь як почищений трохи порізаний. Він потім шурує так. В смысле растет. Бачите, трохи почистили ствол. Трошки совсем почистили в середине. Там вот. Такая краса. За мной О, есть место для новых квит. Есть место для новых квит. Так что вот так. А я побегла далее.